В сеструхиной комнате тихо, и дождь барабанит в окно. Все нотки души моей сникли, чудесное лето ушло. Какое там очарование! Тяжелый и мрачный астрал. Был Пушкин, наверное, в дурмане, когда он про осень писал. Не видно ни лучика солнца, и сырость пронзает меня. Когда наше лето вернется? Лишь первые дни сентября. Подруги разъехались, грустно. Наташка студента учить, а Алка сначала к индусам и в Мюнхен работать и жить. Сестричка уехала в Киев, уже самолет улетел. Быть вместе четверка не в силах. Но это еще не предел. Пусть этому лету мы машем, но будут другие огни. Достану я свой карандашик и стану вычеркивать дни.